Добрый день, меня зовут Тумашова Дарья, я директор компании «Сибирский завод». В этом видео мы рассмотрим, какие типы паровых каминов бывают. Первый вид парового камина – это отдельно стоящий камин. Преимущество его в том, что вы можете поставить его в совершенно любую комнату в зависимости от вашего настроения. Прост в эксплуатации, не требует монтажа. Второй вид камина – встраиваемый. Для него нужна подготовленная ниша. Но хочу обратить ваше внимание, что нишу вы можете сделать из любых материалов, потому что данный камин не нагревается сам и не греет пространство вокруг себя. Он полностью безопасен. Какой бы тип камина вы ни выбрали, знайте, что это будет верное и правильное решение, потому что паровой камин безопасен, экологичен. Это передовые технологии, подключается к системе Алиса и Умный дом. Любой из этих каминов, встраиваемый или отдельно стоящий, вы можете найти на нашем сайте. Ссылка в описании под этим видео.